Чё ты засел, блядь? Выйди, блядь, отсюда. Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, вечер. Ты, блядь, извиняйся, что ты сделаешь? Что ты не в окопе сидишь, блядь? Ты завтра будешь в окопе, блядь, сидеть, я тебе сказал. Вылякай лякаете мою дитину. Пошла ты, блядь. Я русский человек, мы вас, блядь, убивать будем. Что, не веришь, что ли? Что? Убери какой то швейцар, покажи свой паспорт швейцарский. Потому что мы стреляем такие, как вы. Вы видите, вы сюда приехали, вы здесь живете на пособие. Вы ни... здесь не делаете. Хорошо. Да. Чем ты занимаешься? Ты работаешь? Я ну, вы шпах Я? Я почуваюся в принципі нормально, але найбільше мене обурила ситуація. Що завдяки поширення цьому відео знаявилось дуже багато ще постраждалих від цього чоловіка. Близько 15, мені здається, ще особ жіночого роду, переважно, які ще також зазнали або морального насилля, а дехто і фізичного насилля від цього пана. Дуже багато людей написало, які пропонували свою допомогу у будь-якому вигляді. Українські люди найсильніші.